Ох, задолбался костылями махать. Ой. Эй, птенец, эй там, дурище. Ты приперся наконец. Пожрать что-нибудь принес? Что-то не нашел нифига. Ни хрена себе! Я тут сижу голодная как скотина, он мне заявляет это. Не ночевал нифига! А где ты шлялся? Это не твое собачье дело, где я шлялся. Собачье. Да я жрать хочу, елки-палки! Ну блин, и какие сама иди добываем, я задолбала! Вообще уже здоровая лошадь, пора уже и летать начинать. Хрена себе заел. Да! Я устал рыть морды и все вокруг, в то время как ты тут задницу отращиваешь со своим PlayStation. А ну-ка, давай-ка, соберись. Чего? Давай-ка, прыгай с гнезда. Чего? Фак. Я не умею еще, ты чё? Я маленький птенец, ты чё? Давай, жирюга. Ох, Харри отъел на моих харчах. Погоди, Чё еще? Ну, нельзя же так сразу, тут надо же как-то свыкнуться с этой мыслью. Ётик, даю 10 секунд. Ой-ё, фига себе высоко-то. Ничего, все когда-нибудь начинают. Не, блин, ты чё, высоко же? Я же это, разобьюсь же нахрен, а? Ты что, серьезно хочешь, чтобы я туда это... Сиганула, Это что, прикол какой-то, да? Давай, большая уже бабища, пора. Что надо делать, чтобы полететь? Сама разберешься. Ты же не спрашивала, как дышать, правильно? Давай, будь взрослый. Ну, в принципе, я и сама давно хотела. Толкнуть можешь? Не, черт. Зачем я про жратву только спросила? Сидела бы сейчас спокойно 6-й уровень проходила. Или в чате, блин. Ведь рухну с дуба с этого кранты мне. С другой стороны, как начинать надо, правильно? Уже в соседних гнездах хихикают, блин. Уф, ну ладно, как в холодную воду. Папа, ну что там? Папа, я сейчас прыгну. Прыгну, а полечу. Ну, в смысле, да. Давай, я уже заждался нафиг. Я сейчас прыгну, ей-богу же. Давай, елки, блин, задолбал уже капуша. Блин, пожелал бы хоть удачи, козел, тоже мне папаша. Я чтобы поддержать дитя, надо же понимать, трудно решиться. Окей, ну ладно, ты, в общем, не нервничай только. У всех бывает первый раз, не делай, главное, из мухи слона, окей? Фу, ну я пошла. Ой, да елки. Эх, чё-то не очень пошла.